Всем привет, дорогие друзья, с вами канал СТВ и добро пожаловать на новый видеоролик по землянке. У меня какое-то настроение сегодня ужасное. Сегодня друг испортил мне настроение, но это ничего страшного, мы продолжаем. Лайк поставь. Сори, если не пришел. Но это Килье, обращаемся. Ладно. Как видно, что я иду на землянку. И как видно, уже лето. И как бы, я не хочу. Сейчас, ребят, вот такой здесь есть шиповничек. Вообще здесь полезно, шиповник. Мы сейчас его помоем. Свет отражает камеру. Помоем и будем, короче, чай варить из него. Попробуем. Я просто ни разу не, но он полезный. Он очень полезный. В карман сейчас положим. Сейчас, ребят, я, получается, заберусь и на гору, и вот этот шиповник весь возьму, и мы сейчас пойдем. Ребят, я пришел, ой, извините, я пришел и я распоряжился, и вот моя немножко она раздулась, потому что это сено не сильно у меня. Наша землянка. Сегодня будем копать. Видите, вот помните прошлый ролик, и сейчас ссылочка в описании я оставлю. Не было зелени. Сейчас есть. Сейчас такой чаечек, сейчас кофеечек сделаем. Шошек, капауфок. Горит. Что же она не будет гореть? У меня сухое топливо, другое уже. Вот такое. Сейчас будем показывать, Она ничем не отличается от моего вот этого большого. Вот она. Ну, только маленькая таблеточка. Кстати, ребят, оцените. Напишите в комментариях, если они будут открыты. Какая лучше? Ну, вот большая, вот такая, как вот такая. Или вот такая маленькая. Ну вот, сегодня будем тестить их. Знаете, что я сейчас сделаю? Возможно... не, сильно далеко. Хотел за этим сходить. Как он? Ну, помыть. Помыть. Смотрите, что у меня сейчас вот такая вешалка. Кто не видел, ребята, посмотрите все части. Землянка уже такая хорошая уже. Смотрите, что я взял. Не спички. Вот. Это шиповник. Сегодня мы будем чай из шиповника делать. Представляете? Чай из шиповника, офигеть. Охренеть, какая у меня хорошая камера. И у меня там не все. В начале ролика я говорил, что вот. Сегодня я сейчас буду его мыть. Уже кипит вовсю. Ребят, напоминаю, скоро уже заканчивается это. Добавляем еще топливо. Этого мало. Повезло. Спидран, поехали. О, повезло, да.
Зашибись. Нет. Да. А здесь горит. Ну да, ребят, пластмасса же горит. Логично. Логично, она будет плавиться, блин. Матвей, что ты такой тугодум? Ладно, пока пусть кипит. Сейчас будем шиповничек добавлять. Пока что... А, ребят, хочу... О, смотрите. Смотрите. Офигеть. Не, я не за то, типа, офигеть, муравьи. Ну, их довольно... их много. Где самые близкие? Офигеть, я в шоке. Ну, не прям в таком шоке. А, ребят, хочу свой посоветовать второй канал. Представляете, у меня есть второй канал. Охренеть. Офигеть. Ну или охренеть. Вот, ребят, вот здесь выскочит такая штуковина. Мой канал. Называю прикольный. Он самый лучший. Подписывайтесь на него, ставьте лайки. Ну, не самый лучший, это тоже лучше мой. Я там прижидаю, я там, ну, матерюсь. Ладно. Вот так. Уже кипит. Повезло. Спидран, поехали. Давайте, пока она немножко подостынет. Ладно, я пока сейчас шиповник буду доставать. И потом включусь. Катюша, передай привет. Логично. Песни сейчас. Не обращайте внимания, я просто песни сейчас слушаю. И сейчас перед съемкой. Ребят, смотрите. Во-первых, ну, огонь еле-еле горит. Ну, горит. Просто вот та таблетка я добавил, ту из новой пачечки. Вот такая штука, блевотина. В скобочках нет. Получилось. Да. Смотрите. Это все шиповник. Будем сейчас будем греть ее. Вот так. Да. Ну, смотрите, это юшка такая уже. Это юшечка. Вот если так я сделал, смотрите. Вот, юшечка. Ладно, ребят, давайте будем уже копать земляночку. Я буду начинать копать землянку. Ну ладно, погнали. Устал. Пипец как. Ребят, птички. Вот, просто сейчас подойду туда сейчас. Смотрите. Ух, какая красота горит. Просто рожок. Что было. Слушайте.
Офигенно. Не знаю, вам слышно было, но птички там так красиво. Спасибо, чуть ботинок не разорвал. Вот такая уже земляночка. Я не особо ее откопал хорошо, просто буду сейчас опять сейчас буду копать. Я толком не ел. Сейчас буду есть. Мой морсик крутой. Красота, да. Ой, блин, морсом облился. Не повезло, не повезло. Блин, морсик. Такой прикольный. Я огонь. Ребят, я разжег. Чтоб было. Ну, чтоб было. Жар от него такой хорошенький идет. Время уже. Как раз мне будет время согреться. Потихонечку буду. Молодец, смотри, да. Ладно, не важно. Потом, ребят, скоро рыбалочка будет. Заброшенные дома потом пойдут. Испачкался. Можно, ребят, смотреть на две вещи. Ой, какое две вещи? Можно смотреть на земле только на 5 вещей. Ну, всегда на... Сейчас. Всегда 3 вещи, а я 5. Можно смотреть на 5 вещей в мире. Как горит огонь. Как щебетат птички в этом офигенном лесу. Как готовит морс. И как вы подписываетесь на мой канал. Ребят, вот сюда, пожалуйста, нажмите кнопку подписаться. Вот так, и она серой станет. Что так сложно? Я уже для вас начал монтировать видео. Если, ребят, я назвал только 4 или меньше, пишите в комментариях. Не сильно дымит здесь. Я просто лежу сейчас. Сейчас я буду отдыхать и готовить чаё. Морсик. Это как? Что? Ребят, из хорошей ложечки стало половник. Даже удобнее. Оп. О, ребят, смотрите. Сейчас, ребят. Фокусироваться. Вот, морсик. Вот, ребят. Красота. Давайте еще что буду. Потом рыбалка начнется. Будет такая красота. Будем разжигать костры, как в старые добрые с Димой. Но на этот раз просто с Димы не будет. Это круто, ребят. Поставьте лайк за это. Я старался. Ладно, на меня дым хлещет. Это круто. Ладно, будем заканчивать. Ну, не буду заканчивать еще, я буду еще снимать. Буду сейчас подкидывать. И потом будем что-то еще делать.
Ребят, смотрите, я вот костер у меня уже горит, я здесь угородил. И смотрите, кто мне пришел в гости. Вы сейчас в шоке будете. Ой, у меня что-то... Братан, здорово! Ёжик, я не ожидал такого. Ой. Он как мотор. Ля-ля-ля. Ой. Дык-дык-дык-дык-дык. Ой. Ля, рычит. Нифига себе ты даешь. Ой. Я ж тебя не обижу. Он же думает, что я лисица какая. Оленю. Блин, печально. Ой, какашка наступила. Я тебя буду фоткать, не бойся. Дайте палочкой вот. И вот начал. И пришел ко мне. Было бы круто, если бы я здесь проводил 24 часа. Он бы со мной бы был. И я бы его накормил чем-нибудь. К сожалению, у меня только огурчики соленые есть. Ни такого ничего нету. К сожалению. Ладно, я пошел. Прикольно. Если что, ребят, вы хотите посмотреть его заново, перемотайте просто видео и все. Пока еще, ребят, ничего не делал. Костер разжег. Вот отсюда вообще. Вот он. Не видно. А вот костер я уже нормально такой. Надо еще подкидывать. И сейчас, ребят, будем мы... Мне кажется, или качество видео упало. Минутку. Все равно качество видео какое-то долбанутое. Ну ладно. Что? Может, мне надо этот сделать? Яркость. Точно. Еще она не изменилась. Ребят, сейчас будем готовить еду, потому что я сильно устал. Подкидывал, и мне так жарко. Я в штанах, наверное, уже надо переодеваться. Ладно, давайте. Тут. Поняли. Заново разжег костер. Не так было. Было жестко. Смотрите, что с морсом. С морсиком. Что за дичь? Вот. Блевотина какая-то, вот что. Вот у нас не картошечка здесь греется внизу, и этот. Здесь. Смотрите внимательно, живая картошка. Охренеть. Ладно, ребят, потом включусь. Вот он. Немного это. Застрял. Ладно, сейчас, может, помогу им. Ладно, ребят, всем пока-пока. С вами был канал СТВ. Я в футболке, мне очень жарко. Я сейчас сидел, уже что-то спать хочется. Уже, помните, это наше укрытие. А спать нельзя, потому что скоро у нас ночь, вечер и 15:31. Напоминаю, ребят, вот этот мой второй канал. Видео выходит каждый день, и вы можете... Ну, подписывайтесь на меня, чего вы можете. Уже... Смотрите, аномалия какая-то. Аномальная земля, смотрите. Я сейчас так возьму. Я просто засыпал
Смотрите, аномальная земля. Горячая. Хорошая. Землянку, наверное, пока не буду копать. Но в следующей серии, ребят, сейчас... В следующей серии я обещаю, ребят, прям для клянусь над вами, сделаю уже колы, будем делать и все. Но сегодня, ребят, получилась серия насыщенная, потому что, ну, насыщенная довольно. Мы встретили и ящерицу, мы и ежика встретили, который... Вон он, сейчас покажу. Он опять, наверное, застрял. Смотрите. Вот он. Наверное, сейчас опять буду его... Или он спит просто. Не знаю, наверное, спит. Так что это его дом. Сейчас, наверное, покопаю немножко и буду идти. Доширак. Видео выходит каждый день на вот этом канале. Ладно, ребят, всем... подожди. Это как? Ну ладно, всем пока.